появилось. Выше полета облака. И пошел дождик с грозой. Грозовые облака можно заходить? Нет. А если зайдем, что будет? А сейчас проверим, да, Александр? Вон впереди грозовые облака. И за планкой, за планкой. Так. Попали все-таки мы в грозовые облака. Так, вот как колбасит там. Чуть вправо, вправо, вправо. Ничего, пока летим, я думал, уже перевернемся. Нет, справляется у нас командир. Чуть-чуть влево. Старайтесь планку держать, держать, держать. И за планочкой влево, влево, влево. Все, разворачиваемся в сторону долины. Так, влево, Александр, влево, влево, влево. Это, видать, в очаг грозы мы попали. Что-то не очень, да, хорошо управляется самолет? Ну ничего, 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 вправо, вправо, кренчик. Вот, отлично. Высоту потеряли, с облаков выскочили. Летим, летим, нормально. Так, так, газку добавим, а то у нас колбасит. Ну что, выйдем с грозы или будем так лететь? Сложно? Или пока справляемся? Вправо, вправо штурвала. Сейчас у нас бочка получится. Так. Супер. Молодец, справляется командир. Ну все, сейчас выйдем. Вот, последние вздохи. Вон гроза выше осталась. А теперь по планочкам. С облаков вышли, уже не так колбасит, да? По планочкам, по планочкам.